Пожар. Она там бросай. Давай, Вань! Глуши ее, хорош, не надо больше. Вот она тихонько горит, и с обеда спокойно сидел нам. Хуявно, Миша. Харе оно. А то сейчас пожарники приедут, вертолет прилетит, начнет Не тушить. надо все глуши, конечно. Пусть это потихонечку, так, когда гора горит. Да? Серега, что ты думаешь по этому поводу, скажи? Хуйня это все, хуйня. Дыму ебать. Да я твой дом труба шатал, да?